Михаил Юрьевич Лермонтов. Смерть поэта. Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди жажды мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид. Восстал он против мнений света один, как прежде, и убит. Убит. К чему теперь рыдание, пустых похвал, ненужный хор и жалкий лепет оправдания? Судьбы свершился приговор. Не вы сперва так злобно гнали его свободный, смелый дар и для потехи раздували чуть затаившийся пожар? Что ж, веселитесь, он мучений последних вынести не мог. Угас, как светоч, дивный гений, увял торжественный венок. Его убийца хладнокровно навел удар, спасения нет. Пустое сердце бьется ровно, в руке не дрогнул пистолет. И что за девы издалека, подобны сотням беглецов, на ловлю счастья чинов, заброшен к нам по воле рока? Смеясь, он дерзко презирал земли чужой язык и нравы. Не мог щадить он нашей славы, не мог понять всей миг кровавый, на что он руку поднимал. И он убит и взят могилы, как тот певец неведомый, но милый, добыча ревности глухой, воспетый им с такой чудной силы, сраженной, как и он, безжалостной рукой. Зачем от мирных нег и дружбы простодушной вступил он в этот свет завистливый и душный? Для сердца вольного и пламенных страстей? Зачем он руку дал клеветникам ничтожным? Зачем поверил он словам и ласкам ложным? Он с юных лет постигнувший людей. И прежний, сняв венок, они венец терновый увидел лаврами надели на него. Но иглы тайные сурово язвили славное чело. Отравлены его последние мгновения коварным шепотом насмешливых невежд. И умер он с напрасной жаждой мщения, с досады тайной обманутых надежд. Замолкли звуки чудных песен, не раздаваться им опять. Приют певца угрюм и тесен, и на устах его печать. А вы, надменные потомки, известны полностью прославленных отцов, пятой рабской поправшие обломки игрой счастья обиженных родов, вы, жадной толпой стоящие у трона свободы, гений, славы, палачи, таитесь вы под сенью закона, пред вами суд и правда, все молчи. Но есть и Божий суд на перстнике разврата, есть грозный суд. Он ждет, он недоступен звону злата. И мысли, и дела он знает наперед. Тогда напрасно вы прибегнете к злословию, оно вам не поможет вновь. И вы не смоете всей вашей черной кровью поэта праведную кровь.